Вот так вот едет Honda Accord 2008 года по Сузунской трассе. Не самой ровной трассе, ухабистой, волнистой, где-то даже с ямками. Скорость 85 км в час. Слегка, может быть, подкидывает. В салоне спокойно, скрипов не ощущается. Иногда есть небольшой какой-то сверчок в районе лобового стекла, но появился он после мойки. Машина постоит на солнышке, он опять исчезнет. Где-то что-то замерзло. Можно послушать. Сейчас еще более-менее ровная дорога пошла. Вот там дальше я вижу заплатки.